Ми вітання, шановні глядачі. В ефірі телекомпанії Круг Програма регіону студія і ведуча Катерина Булучова. Сьогодні ми поговоримо про реалізацію в Одеській області соціальних ініціатив президента України. Сьогодні у нас у гостях заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення Одеської обласної державної адміністрації, начальник управління соціального захисту Лілія Коваленко. Лілія Валентинівна, Вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Добрий день перед вами. Особисто та перед вашою структурою президент України Віктор Янукович поставив таку непросту зараз задачу реалізувати соціальні ініціативи. Одразу так звучить дуже так ємно і не зовсім зрозуміло. Розкажіть нам, будь ласка, що це за ініціативи, що мається на увазі, і чи вже триває їх реалізація? Звісно, всі ми знаємо, що давно в обществі назріла необходимость что-то менять в плане социального, социальной защиты, в плане социальных каких-то выплат, что нужно их упорядочить, нужно где-то расширить, где-то, может быть, сузить те категории, которые их получают. И вот президент с этого года поэтапно, я так понимаю, потому что на этом году, в этом году не закончится, это в следующем году будут очередные президент, президентские инициативы, начал вводить вот эти, скажем, там, те пункты, которые нужно отработать в плане социальной защиты. Вот на этот год запланировано повышение пенсий. Но этот блок мы не будем трогать, это вопрос пенсионного фонда. Вот, но я знаю, что уже с 1 мая, как и президент и обещал, не меньше, чем на 100 гривен повысилась пенсия у многих людей, кто как бы в этом нуждался. Также блок выплаты тысячи, который был обещан президентом, это также не наш вопрос. А мы поговорим о том, что касается непосредственно вопросов социальной защиты. Это доступность для жителей нашего региона, это реализация получения автомобилей как средства протезирования, получение колясок, палоть, мылоть и так далее того, что необходимо нашим уважаемым инвалидам, и также многое другое то что запланировано поэтапно это как повышение выплат по рождению детей так и повышение минимума для претендентных сопных для сдатных так это довольно большой блок я каким чином вам удалось чтобы эта социальная помощь она дешла до людей, которые живут в отдаленных районах, в селах, что вы для этого сделали? Ну в соответствии с инициативами президента в области на сегодняшний день действует 27 мобильных офисов так называемых это в основном в сельских районах. Почему? Потому что мы знаем, что для людей, которые живут в селе, тяжело отрываться, особенно весна, лето, осень и выехать куда-то, узнать о чем-то. Более того, если они отрываются от родного дома, едут, оказывается, что они не знают даже кому обратиться с этой целью. Созданы, скажем, такие мобильные группы из, из представителей нашего управления. Представитель пенсионного фонда, людей очень много вопросов всегда к этим, к этим представителям. Центр занятости. Также мы знаем, что на селе тяжело с работой. И вот такая группа из трех-четырех человек выезжает в Сельский совет и один день ведет непосредственно прием. Понятно, что пройти две улицы для людей намного легче, чем ехать куда-то в рай-центр. Они получают консультации всевозможные, которые можно на месте рассказать. Получают информацию, куда нужно обратиться, вот. И таким образом мы убираем очереди в наших управлениях, управлениях пенсионного фонда, отсекая тех людей, которым действительно нужно узнать два слова иногда или спросить, где какие бумажки нужно взять для того, чтобы прийти и что-то получить. Такой выезд запланирован в каждом районе. Один раз в квартал такая группа будет посещать каждую сельскую раду. То есть в течение квартала должны они объехать все сельские советы, поговорить с людьми и вернуться потом. Может у кого-то другие вопросы возникли, может быть уже с какими-то разъяснениями и так далее. А, навіть на такую реализацию вашей работы потребно сбільшение финансования. Было ли у вас в этом году сбільшено финансовое поддержку у нас наоборот прошла оптимизация в прошлом uh -huh. году, и то есть мы, где могли, Штаты усекли и так далее. Поэтому это все делается только теми силами, которые есть в наличии. Угу. Дуже часто про проблеми простих людей добре знають представники громадських організацій. Чи вдається вам з ними співпрацювати? Звісно, знову-таки, по заданню нашого президента і нашого правительства, зараз будь-яке рішення ми стараємося приймати спільно з громадською організацією. Якщо це рішення приймається по ветеранам, То это организация ветеранов войны либо Афганистана, либо Чернобыля, то есть либо инвалидная организация, которая определяет определенное количество людей, то все совместные вопросы мы стараемся решать. Более того, при губернаторе существует громадская рада, которая также уже на уровне высоком, не нашего управления, а на уровне областной администрации, также решает эти же вопросы в тесной связи с общественной организацией. А кто до кого завертается? Вы до них, чи громадская организация? В зависимости от необходимости. Если нужно что-то, как бы, общественной организации, какие-то, бывают и помощь проведения каких-то мероприятий, бывает и просто, они не знают, куда обратиться, Ім нужно щось -то достати, тобто. А ми, коли ми приймаємо якісь рішення на рівні області, то ми звісно спілкуємося з ними. А ви пригадали про те, що буде збільшено допомогу, що не зникла, по перше, допомога при народженні дитини. Дуже багато було чуток про те, що зараз зі зміною уряду. возможно, вообще изменят эту помощь. Дуже все этого боялись, боялись детей народжувати. Вы говорите, что эту помощь даже збільшено. Расскажите да, про це. у нас каждый квартал, как и было запланировано на с бюджетом, каждый вот 1 января, 1 апреля, 1 июля и 1 декабря происходит плановое поднятие минимальной заработной платы, помог для процессдатных и для непроцессдатных. И точно так же допомог при народжении детей. Ну, вот, например, на сегодняшний день на, первую, на первого ребенка на сегодняшний день, с 1 апреля получают мамы 27 330 гривен. На 1 декабря это будет 28 830. То, мы, то есть мы видим, что существенно почти на полторы тысячи за полгода mm -hmm. вырастет эта помощь. Более существенно это на третьего ребенка, конечно. Если на сегодняшний день это 109 320, то на конец года это будет 115 320. 115 320. Поэтому сейчас имеет смысл рожать первого, второго, а потом уже и третьего, mm -hmm. четвертого. Так мы знаем, что начиная с третьего ребенка, это уже будет одна и та же сумма. Поэтому то, что президент обещал, что эта помощь не будет фиксирована, как она была раньше, 8 тысяч и все. Теперь с каждым повышением социальным увеличивается эта помощь. Чи каждая женщина имеет право получать эти деньги? Абсолютно. Если она не работает? То же самое, она все равно получает. А, чи сразу эта сумма выдается, чи поступово? Эта сумма сначала выдается в размере 10 минимум. То есть на сегодняшний день это около 9 тысяч гривен. А потом каждый месяц, ну в зависимости от выплаты, на первого ребенка получают 2 года, на второго 4, на третьего 6 лет. Это примерно около 1000 гривен получается. А, с чего мая початы майбутня мама? До кого звертатеси? Ну, в мама должна возвратиться до роддома, ага. благополучно родить ребенка. С приводом своих грошей. В роддоме она получает справочку о том, что у нее родился малыш. <святые> она регистрирует его в ЗАГСе. В ЗАГСе выдают справочку о том, что она имеет право на эту помощь. Мама приходит к нам, приносит копию паспорта, кода, ну, заявление, понятное дело, заполняет, плюс копия свидетельства о рождении ребенка, и плюс эту справочку на деньги. Ваша робота, робота працівників соціального захисту вона, напевно, найскладніша, адже ви несете певну відповідальність за людей, яким сьогодні найскладніше. І одна з таких категорій це інваліди. Розкажіть, будь ласка, про допомогу цій верстві населення. Само по собі цим людям живеться не просто. І тому ми намагаємося зі своєї сторони, наскільки це можливо, Як можна більше в том в виде, в котором мы можем это сделать. И в свете социальных инициатив президента, например, мы знаем, не секрет, что каждый год мы недополучали ни колясок, ни палочек, ни мылочек, скажем, скажем, средств, которые необходимы для передвижения инвалидов, мы их недополучали. В этом году впервые за все время вообще существования нашего независимого государства выделено стопроцентное финансирование на то, чтобы обеспечить 100% людей. Для этого инвалидам нужно просто пойти в наше районное управление, где кто там не был. Потому что те, кто был, их автоматически уже завели в базу. Кто нуждается в чем-либо? Наше районное управление. Оформить заявку. Эта заявка уходит непосредственно на завод-изготовитель. Теперь мы не будем получать только те изделия, там, где победили на тендере. Сейчас заявка выходит, по каталогу человек выбирает себе изделия, смотрят наши работники технические параметры, позволяют ли они человеку использовать это изделие. Уходит заявка на завод, с завода в течение месяца возвращается это в наше районное управление, и доставляется инвалиду. И только после того, как инвалид подпишет акт о том, что его это изделие полностью удовлетворяет, только после этого завод получит деньги. То есть здесь уже как бы решаются вопросы качества. Завод будет заинтересован в том, чтобы все было такого качества, вида, скажем, комфорта, чтобы человек сказал спасибо, подписал это акт приемка сдачи и все. И они получили деньги. Люди с физическими... Обмеженими фізичними можливостями часто вони ще обмежені чотирма стінами свого дому. Чи приїжджаєте ви до них додому, аби дізнатися, як у них справи і чим допомогти? Адже прийти до вас вони часто не можуть? Ну я хочу сказати, що нам дуже часто дзвонять. Дзвонять mm -hmm. слава Богу, зараз доволі часто працюють такі передачі, плюс і інтернет. Зараз... общество более продвинутое. Но если нужно, конечно, с главного управления у нас очень редко кто-то выезжает. Но районные управления, особенно поскольку эти люди, люди часто просят материальную помощь на лекарства, на лечение, то выезжают, потому что нужно для э, получения этой помощи, нужен акт материального обстоятельства, чтобы, скажем, отсечь всех людей, у которых двухэтажные дома, они тоже же просят. Поэтому в любом случае специалисты выезжают к любому человеку, смотрят, и попутно уже решаются те вопросы, которые э, особенно вот у, у инвалида возникают. То есть получается комплексно. скажите, пожалуйста, до конца года остается ну, еще половина, половина работы майже у вас попереду. Что в ваших планах? в планах реализовать все, что намечено. Кроме того, у нас продолжается работа по инвалидам, скажем так, по ветеранам Великой Отечественной войны, которых, к сожалению, с каждым годом все меньше и меньше. И вот у нас в Одесской области идет паспортизация таких людей для того, чтобы, конечно, мы не решим все проблемы, Конечно, мы не сможем 100%, но максимально, что можно помочь. Даже иногда нужно человеку, чтобы к нему кто-то пришел и поговорил, те же ученики со школы, или принесли хлеб. То есть полная паспортизация по 100%, что человеку нужно. А мы уже стараемся по мере возможности реализовать это. Какие трудности наичестейше выникают на вашем шляху сегодня? Ну, конечно, недостаток того, чего положено людям по законам. Потому что, например, вот категория у нас людей, которые нуждаются в автомобилях как средство протезирования. Именно как средство протезирования. Это не льготная продажа, как говорится, раньше, когда не было машин, да, и люди стояли на очереди где-то. Это как, как костыль, скажем, нужно человеку. И у нас на сегодняшний день стоит в около 4 тысяч в области на очередь. А машин мы получаем очень мало. Вот, например, в прошлом году мы получили всего 10 машин. И люди, конечно, жалуются, и звонят, и пишут. Но, к сожалению, закупки централизованы. Сколько распределяют на область, столько мы получаем. Так как это касается всего другого. То же самое путевок, которые тоже в стопроцентном объеме не дают. Але ж путівки виділяють, так? Так, да, виділяють. Діте в об'ємі 50%. Всі в курсі такої скандальної ситуації нещодавньої ситуації, коли е, міська влада Одеська обіцяла забезпечити ветеранів житлом. І поки не втрутилася обласна влада, цього зроблено не було що зараз, які там справи. Ну вот относительно этого жилья я не знаю, наше управление не занималось тогда как бы жильем, поэтому мы как бы, не владеем ситуацией. Но в этом году планируется выделить из государственного бюджета деньги для закупки жилья инвалидам Великой Отечественной войны, воинам, интернационалистам, Чернобыльцам. Поэтому ждем денег, как только они пройдут, пройдут тендерные торга и будем закупать жилье. Ну, из этих трех категорий наши только две, инвалиды Великой Отечественной войны и воины-интернационалисты. А вот, поэтому ждем денег, сколько дадут. На благие справа. Конечно. Я думаю, зараз логично в конце нашей программы назвать ваши координаты и, по-перше, сказать глядачам, что нужно звертатися все-таки в районе управления социального Конечно. захисту, а не до областного. Но все-таки давайте ваши координаты назвать. телефон нашей приемной 785 18 а мой телефон 785 18 785-1843. Ми вам дуже дякуємо, що завітали до нашої студії сьогодні. І бажаємо вам успіхів, терпіння і сили. Дякую, більше. До свидання, шановні глядачі, дякуємо за увагу. В ефірі програми регіон сьогодні була Лілія Коваленко, заступник начальника головного управління праці та соціального захисту населення одеської обласної державної адміністрації, начальник управління соціального захисту. Дякуємо за увагу і хай вам щастить.